Как ни странно, но пока ты помнишь о беспрестанном падении, еще ничего не потеряно. Видимо, жизнь любит парадоксы. Когда тебе кажется, будто все в абсолютном порядке, ты часто выглядишь смешным и стоишь на краю пропасти. Зато, когда ты знаешь, что все пропало, жизнь буквально задаривает тебя. Многому научился во время войны, правда? Очень многому. Ведь почти всегда война. Разве любовь не является противоположностью правды? Нет, противоположность любви – смерть. В стране, где деньгам дают ласкательные имена, никогда не будет фашизма. Я буду стоять еще у многих окон, и это будут окна в жизнь.